Станислав Изряднов, или Абдуллах, именно так он просит называть себя, вызывает улыбку, но внешний вид, поверьте, обманчив. Его место жительства на ближайшие 7 лет определил Самарский военный гарнизонный суд, и это колония особого режима. Вся планета объединилась против ислама. Ислам запрещен, на планете вообще запрещен. Это так вот. Вот, говорит, смотри, говорит, там этот традиционный ислам. Они пытаются как бы навязать, можно сказать, традиционный. Но это... Защищать мусульман Удмуртии от традиционного ислама, а это вторая по численности конфессия в республике и верующих более 120 тысяч человек, неоднократно судимый Абдуллах взялся в прошлом году. Материалы следствия говорят о целенаправленных действиях: объединение единомышленников, физическая расправа над неверными, выезд к своим на Ближний Восток или Северный Кавказ. Рассказывал, что он уже готовился к этому, выезжал в лес, где резал головы кошек. В отношении силовых структур очень отзывался отрицательно. То есть он говорил, что он готов был бы, если бы у него было бы оружие, что он готов был захватить здание ФСБ, взорвать его. Радик – один из тех, кого Станислав Изряднов пытался завербовать. При этом убийство Абдуллах смаковал и оправдывал Кораном, в своей интерпретации, конечно. Станислав Изряднов, как и очень многие, принял ислам в колонии. Его наставниками стали отбывающие свой срок заключенные. И этот случай скорее правило, чем исключение. Человек в колонии принимает ислам. И нету достаточно сильного просвещения для него. Отдельный человек узнает по какому-то источнику, что, оказывается, если состояние войны между верующими мусульманами и неверующими, то есть в данном случае людьми не мусульманами, происходит война, то все, что он там захватывает от немусульман, является трофеями. Так это ему только и надо. Именно такая ситуация произошла в Татарстане. Переквалификация одного из криминальных авторитетов в Амира Булгаристана заставила в те годы в прямом смысле вздрогнуть не только Татарию, но и соседние регионы. Кафры, я к вам обращаюсь. Иншаллах, мы также будем убивать вас. Также мы нападем, иншаллах, на химические промышленности и нефтяные промышленности, на стратегические ваши объекты, иншаллах. Мы вас видим, вы нас не видите. Радикальные взгляды чаще разделяют молодые люди от 15 до 25 лет. В большей части студенты среднепрофессиональных учебных заведений, реже студенты вузов. Это социальный портрет, составленный сотрудниками МВД Удмуртии. За последние 3 года в республике зарегистрировано около 50 преступлений экстремистской направленности. Большая часть нарушений связана с распространением запрещенных материалов в сети интернет. Открытой площадкой для оправдания терроризма стала и личная страница Ника Чугладзе в социальной сети ВКонтакте. Молодой человек поддерживал террор, безразличный к существующим законам и общечеловеческим моральным принципам, безжалостный, с нулевой брезгливостью в методах достижения целей. Ника Чугладзе признал свою вину, но эта ошибка отняла у него 2 года яркой, полноценной жизни, но и подарила отметку «судимый» на всю остальную жизнь. Эти убеждения, у меня появились эти убеждения, я сам не понял даже, как это произошло, но я начал именно, как объяснить, придерживаться этих убеждений, что они говорят истину, что они правду говорят, и поддерживал во всем этих людей. Подразделение, занимающееся только вербовкой, это часть целой индустрии. Подмена понятий на 40 языках мира, использование видеороликов, саундтреков, продвижение через все системы коммуникации телефонов и планшетов, использование форумов популярных сайтов и даже чатов игровых платформ. Мне больше всего стало страшно, что со мной связались, то, что мне это пришло. Одно дело, то, что ты видишь это по новостям, а другое дело, когда это пишут тебе. Я увидела, что пришло несколько сообщений подряд. Обычно такого не было. Я не знала этого человека, когда зашла, там были сообщения на английском. «Привет, я из ИГИЛа, присоединяйся к нам, будем очень рады». Ведь очень страшно, что люди начали стучаться к детям,
То есть заходить на те странички, на которые как бы вот только общаются дети. А это уже другая мама и другая история. Ее дочь, тогда еще 15-летнюю, и ее 25-летнего возлюбленного задержали в Пятигорске. Он вез ее в Дагестан. Им нужны люди, точнее, живой материал. И, возможно, прямо сейчас кто-то из знакомых, близкий человек, один на один с тем, кто по ту сторону монитора. И сейчас совсем не время часто произносимым фразам типа «нормальный человек вербовщика слушать не будет», «человек с головой на плечах не попадет в ИГИЛ». Может. Жизнь складывается из разных ситуаций, а ИГИЛ и еще более 20 организаций, которые в России признаны террористическими, будут предлагать себя в качестве друга, любимого человека, единомышленника, учителя. Ну и как итог, вначале новые, сочувствующие, ну а потом фанатичные неофиты.